По наклонной плоскости длиной 5 метров и высотой 1,5 метра поднимается груз массой 180 кг, чему равны полезная работа и КПД, если коэффициент трения равен 0,3. Как задача известна, масса равна 180 кг, длина наклонной плоскости равна 5 метров, высота равна 1,5 метра, коэффициент трения μ равен 0,3. Нужно определить КПД, коэффициент полезного действия и полезную работу, которая была совершена. Длина плоскости L 5 метров, высота 1,5 метра. И груз, который будем поднимать. Груз имеет массу, имеет вес. Нам можно записать о том, что вес P равно mg. Посмотрим груз, который расположен на наклонной плоскости. Его вес можно разделить на составляющие, которые одна из них давит на наклонную плоскость. Это будет вот это значение n, обозначим ее. Вторая пытается этот груз сбросить с наклонной плоскости. Наоборот, обозначим ее как Fs. Составляющая n будет компенсирована реакцией наклонной плоскости R и даст возможности этому грузу двигаться вдоль этого направления, она компенсирует. А эта сила будет пытаться этот груз переместить вниз. Угол альфа этой наклонной плоскости равен вот этому углу альфа в этом треугольнике. Для этого можно посмотреть вот этот файл 003, 020, в котором геометрически доказано, что эти углы одинаковые в этих треугольниках. Для того, чтобы двигать этот груз вверх, необходимо приложить силу, которая будет направлена параллельно плоскости, и обозначим на силу Т. Сила Т будет, естественно, преодолевать вот эту силу F и еще силу трения, которая образована в этом случае. Это будет F3. Для того, чтобы груз равномерно двигался вдоль по наклонной плоскости, необходимо, чтобы вот эта сила Т была равна сумме Fs плюс F3. Кроме этого, если груз уже достигнет конца наклонной плоскости, его потенциальная энергия изменится на вот эту высоту mgh. И так можем сказать о том, что если мы передвигаем груз от начала до конца этой наклонной плоскости, мы совершаем полезную работу увеличения его потенциальной энергии. А равно полезное можно записать сразу, то оно равно mgh. Ну а затраченная работа будет равна чему? Будет равна силе, которая действует в этой Т, умноженной на расстояние, на течение которого она действует. Т умножить на N. Мало того, Т у нас будет равно преодолевать чего? Силу, которая направлена вниз, вот этого Fs, плюс еще сила трения. Давайте определим каждую из этих сил, как они будут образовываться. Но сила трения будет образовываться сила N умножить на соответствующий коэффициент трения. Можно записать, что F трения равна μ умножить на N. В свою очередь N это что? Это в этом треугольничке это катет, который лежащий к углу, и он будет равен значению веса P умножить на косинус альфа. Запишем это. N равно P умножить на косинус альфа. Сразу Fs в этом же самом треугольничке, они будут равны, вот эти вот два катета. Это противолежащий катет. Это будет P на синус альфа. Коль у нас появились тут косинус и синусы, давайте определим, чему они будут равны в данном случае. Запишем синус альфа равен. Это отношение противолежащего катета к гипотенузе. H делить на 1,5 метра. Делим на 5 метров. Метры сократились. Мы получили 0,3. Косинус альфа равен. Мы можем определить из значения косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа равно единице. Вот здесь вот напишем, что косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа равно единице. Отсюда косинус альфа равен чему? Корень квадратный из единицы минус синус квадрат альфа. Синус мы уже определили. Это будет единичка минус 0,9. Либо равно корень квадратный из 0,81. Это будет равно 0,9. Косинус альфа в этом треугольнике равен 0,9. Синус 0,3. В данном случае мы уже вот эти значения знаем, какие будут равны. Итак, определим t, коль мы уже определили косинус и синус и так далее. Поставим вот такое значение. Да, зачем мы определяем это? Дело в том, что это коэффициент полезного действия. Вот здесь вот сразу напишем. Равно. А полезное, а затраченное. Ну, а затраченное мы определили как t умножить на L. Вот работу силы t. Это наклонной плоскости. Поэтому нам нужно t просто определить. t будет равно чему? Fs. Это P синус альфа. И плюс F трение. F трение чему равно? μ умножить на N. А N равно P косинус альфа. Fs равно P синус альфа. F трение равно μ умножить на N. А N равно P косинус альфа. Вот мы сюда и подставили значение вот это F трение. Вынесем P за скоб. T будет равно P в скобочках синус альфа плюс μ косинус альфа. Теперь легко найти затраченное. Просто умножить это значение на L. Равно t умножить на L равно p, скобочки, синус альфа плюс μ косинус альфа и умножить на L. p равно mg, мы потом его подставим. Теперь, зная все эти величины, мы можем спокойно определить, чему равно коэффициент полезного действия. Итак, это равно, а полезный, mgh. Подставляем затраченный p, запишем как вот его значение.
МЖ. В скобочках что получается? Синус альфа плюс мю косинус альфа и умноженное на альфа равно. Да, кстати, перед тем, как подставим, давайте сократим эти значения, они нам не понадобятся. Итак, h высота 1,5 метра. Теперь в скобочках что получается? Синус альфа это 0,3 плюс мю 0,3 умноженное на косинус 0,9. Просто число. Умножить на что? L это 5 метров. Смотрите, метры крутились. Все получается безразмерная величина. КПД это безразмерная величина. Итого, если мы это перемножим, разделим, у нас получится 0,526. Коэффициент полезного действия равен 0,526. Если мы хотим процентом, умножим на 100%, или это равно 52,6%. Коэффициент полезного действия мы определили. А теперь мы определим, чему равна полезная работа. Задачи спрашиваются. Это просто МЖH. Видите, массы тут сократились. В плане коэффициента полезного действия оно не сказывается, потому что независимо от массы, коэффициент полезного действия в данном случае будет одинаков. Подставляем значение. МЖ 180 кг. Умножим на Ж. Ж возьмем 10 метров за секунду в квадрате. На 10 метров за секунду в квадрате и умножить на H на 1,5 метра. Что здесь получаем? Килограммы на метр на секунду в квадрате. Это у нас ньютоны. А ньютон умножить на метр, это у нас будет джоуль. Мы получаем 2646 джоулей. Можно перевести в килоджоули, сократить, если это очень понадобится. 2,6 килоджоуля, если это нужно. Так, коэффициент полезного действия это равно 0,526, либо это равно 52,6%. И полезная работа, которая была выполнена, равна 2646 джоулей.